председатель. Хочу коротко остановиться на итоге инвентаризации устаревших пестицидов у нас в Кыргызстане, то есть Кыргызстан. Почему вот мы говорим, что Кыргызстан пошла вперед по сравнению с другими странами СНГ, да? Потому что у нас инвентаризация завершена. У нас инвентаризация завершена устаревших пестицидов, а по сравнению с Казахстаном, Казахстан только завершила только одну область, Южно-Казахстанскую область. И то не все. Мы вот пошли именно вот по инвентаризации вперед по сравнению с другими странами. Я хотел просто сейчас слайд небольшой, коротко скажу. В рамках межрегионального проекта инвентаризации устаревших пестицидов и связанных с ними отходов в странах Центральной Азии, Кавказа и Турции, этот проект финансируется турецким правительством. С 18 по 22 июля 2011 еще года в Бишкек был проведен тренинг по инвентаризации устаревших пестицидов, где участвовали представители Министерства сельского хозяйства, здравоохранения, окружающей среды, Кыргызстана, Азербайджана, Казахстана, Таджикистана и Турции. То есть вот эти страны, которые принимали участие в этом проекте. На тренинге были рассмотрены следующие модули. Это СОС и УПС пестициды, риски для здоровья и окружающей среды, анализ рисков с помощью системы ПСМС, средства индивидуальной защиты и работа на месте и заполнение форм. Вот здесь вот как раз проводится тренинг. Здесь лектором выступил международный консультант Амати. Вот здесь, в Бишкеке это было в Кеме. Вот как вы видите, вот даже мы были в складе, где в селе Новопокровка, где мы там даже вот формы заполняли. Вот все наглядно. После этого тренинга по завершению были составлены страновые планы инвентаризации, где были отражены количество, сколько мы будем инвентаризовать объектов, сколько складов будем, сколько количество пестицидов, приблизительных пестицидов устаревших, сколько будет расстояние, да, чтобы рассчитать, сколько ГСМ уйдет на это и сколько командировочные расходы. В рамках этого же проекта, то есть турецкого проекта, в 2012 году была проведена детальная инвентаризация 113 складов, где хранились устаревшие пестициды в Чуйской, Исыкульской, Нарынской и Баткенской областях. Все мы участвовали, специалисты департаментов участвовали, специалисты государственного агентства охраны среды и Министерства здравоохранения. Следует отметить, что ранее исследования проводились в рамках проектов содействия Кыргызской Республике в подготовке национального плана действий по выполнению Стокгольмской конвенции по СОС 3-6 годы, уничтожение запрещенных или непригодных к использованию в сельском хозяйстве пестицидов в Кыргызстане. То есть здесь еще с 2013 года проекты работают именно по устаревшим пестицидам. В рамках регионального проекта устранения больших рисков устаревших пестицидов в Молдове, Грузии и Кыргызстане в 6-8 годах была проведена инвентаризация в Волжской области, и в рамках проекта техническое исследование устаревших пестицидов в Кыргызстане в 2009 году была проведена инвентаризация в Джалабадской области. То есть мы всю республику покрыли, то есть в республике нет таких складов, которые не прошло инвентаризации. В итоге всего по республике проинвентаризовано 42 объекта, и в этих объектах мы обнаружили 454,7 тонн устаревших пестицидов, это по всей республике, 106,8 тонн загрязненного оборудования, это стеллажи, это поддоны, 7,8 тонн загрязненных пустых контейнеров, это вот металлические бочки могут быть, это пластиковые канистры,
8,5 тонн загрязненной почвы, то есть почва смещенная с пестицидами. Вот это картина из всех областей. Вот в середине сверху это Елекский район. Вот то, что вот Кемеш идет, вот справа сверху это Кемеш, представитель государственного агентства охраны окружающей среды. Это ГАОС, охрана окружающей среды. Кемеш зовут Кемеш, да. Это Джумабеков, это Чуйская область. А вот этот, то, что сверху слева, это Исакульская область, это Балчинский межобластной склад сельхозхимии раньше. Ниже, слева, это Таласская область. Потом в середине это Чельпек, недалеко от города Каракол. И вот справа внизу это недалеко от села Чемкургон, Чуйская область, Кеминский район. Вот здесь хотел спросить, были такие вот Ермек Байке, вот к нам пришла информация, что Ермек Байке в Чельпеке не обнаружил, да, Ермек Байке? Вот такой была информация? Чего не обнаружил? Ну как бы там уже, где Чельпек, там уже строится 100. Как это? Это картина снизу, Да, в середине, да. Мы как раз вот представителям департамента РНРУПК съездили в прошлом году летом. И мы провели обследование, да, как бы оценили, сколько там примерно объеме, да, пестицидов находится, кому это принадлежит и так далее. Мы это заполняли в базу, эта информация есть. И в этом году, в январе, когда я поехал в Каракол, просто проехал мимо, и вот лицевую сторону убрали, и из этого здания сейчас делает 100. То есть станцию техобслуживания. После этого... Внутри, то, что вот это пестицид находится, внутри все это почистили, хотя это просачено, видно вот на стенах, да, насколько это грязно, там желто, да, все это видно. Но куда деваться эти пестициды, не знаю. После этой информации мы дали команду областным нашим специалистам, чтобы они на местах разобрались вот с этим складом пестицидов. И сейчас расскажет. Вы пока расскажите? Размері болғаны. Турасы 2-3 метрлікті құрады. Бұның алдық бетіне су салып қойғанда жол жағына болғаны шығады. Яп-яғына жетеді, қорқау. Так и лежит? А сейчас я... Араның проблемасы бұлардың. Ал участка шарға тешіру қойғандасы. Тегіне бүт Чельпек емес. Чельпекке тешірілмес. Есі жоқ. Это бесхозный. Бесхозный. Можно же разобраться. В этом плане вы, наверное, должны были написать обращение к нам. Уже уздоған жазғаннан білетші. Мен Как гражданин, да, можно было обратиться с жалобой. И региональное управление должно было реагировать на это. Ходить на проверку. Ну это чепуха, сравнение с Балукчой, это же чепуха. Ну, здесь что я хотел сказать, что я хотел сказать. Я хотел сказать, что каждым днем все равно данные инвентаризации, они меняются. Здесь, например, вот то, что мы обнаружили в 2012 году, сейчас можем там и не найти. Там может быть изменения другие могут быть, потому что она уже, данные инвентаризации 2012 года уже изменились. Это уже устарело, как можно сказать. В ноябре 2013 году в городе Минск, Беларуси, в рамках проекта вот, нашего, то, что мы говорим, даже вот госпожа Мия тоже Дюбуа участвовала вот в этом ЕС и ФАОвском проекте, мы сокращенно называем СССРовский проект. Был проведен тренинг по системе управления запасами пестицидов, это как бы система управления, ПСМС называется. Ну, на тренинге участвовали тоже представители Министерства сельского хозяйства и охраны окружающей среды стран СНГ.
На тренинге были изучены следующие модули: регистрация пестицидов, управление запасами пригодных к использованию пестицидов и ввод данных инвентаризации и анализ рисков с помощью ПСМС. В рамках этого же тренинга страны ввели в систему ПСМС данные инвентаризации устаревших пестицидов. Администратором системы по Кыргызстану является Департамент химизации и защиты растений. Но система ПСМС это совсем другая история. Отдельная тема. Да, это отдельная тема. Ага. Это тоже большая тема. Спасибо, Алмаз. Я хочу